мы любим бросать деньги на ветер и теряем 30% энергии, за которую платим. Вместо того, чтобы беречь ее, кому-то трудно выключить свет, закрыть кран, установить энергосберегающую лампу. Кому-то купить новое оборудование для своего завода вместо новой яхты. Один может сэкономить тысячи. В масштабах страны это миллиарды рублей в год. Это вещи, которые вы не купили. Это высокие пенсии, которых старики не получили. Новые школы, в которые дети не пошли. Дороги, которые не построили. Помните, сэкономить значит заработать. Значит освободить средства для строительства будущего, новых производств, мостов, дорог, квартир, образования. Эффективность касается каждого. Развивая себя, мы развиваем Россию. Будьте энергоэффективны, экономьте и зарабатывайте. Подробнее на www.np-vet.ru.